привет! Вы на моем канале Sly Snail, и сегодня мы полетим в Майами. Приятного просмотра! Наш первый день в Майами, и мы приехали на крокодилью ферму. Первым делом, что нам выдали, это карту, нам обозначили шоу и во сколько оно будет, и мы сразу же погнали туда. Конечно же, помимо крокодилов, там были другие животные и рептилии. Также мы решили покататься там на лодочках. Так закончился наш первый день в Майами и начался второй. На второй день мы решили сходить в даунтаун. Поезд, на котором мы сейчас садимся и едем, ездит без водителя.
Мы решили поесть мороженого, оно органическое и есть очень странные вкусы. К примеру, вкус огурца. Ну а закончить наш день мы решили с музеем граффити. К сожалению, на этой ноте наше путешествие в Майами закончилось. Всем спасибо за просмотр.